Так, вот косячок. Короче, это ставить пока не буду, потому что тут супер же 4-поршневой. Как видите, я их обратно задавил. Короче, вот эти 3 штучки повылазили, а этот не хочет ни вдавливаться и не вылазит. По-хорошему надо снимать суппорт, доставать этот поршенек, чистить его, менять манжеты новые. Ну, посмотрим, попробую еще его выдавить, чтобы задрать пыльник и почистить этот цилиндрик. Все, будем пробовать. Короче, видос этот будет не по замене тормозных колодок, а по переборке тормозного суппорта. Потому что этот цилиндрик пробовал задавливать, не задавливается. Пробовал на заведенной машине давить его, чтобы он вылез, не вылазит. Под пыльником куча ржавчины. Эти 2 цилиндрика хорошие, это почти что хорошие, но тоже туговато. А этот вообще хлам. То есть будем снимать тормозной суппорт, разбирать, пытаться расшевелить этот цилиндрик. Ну и само собой, если надо, будет менять резинки, пыльники. Так, попробовал сначала тормозную трубку открутить, вроде откручивается. После этого снимаем тормозной суппорт, там 2 болта. И полностью потом скидываем. И потом идем к тискам и разбираем его полностью. Так, вот тормозной суппорт. Открутил болты. Болты крепления вот один. И вот этот второй. После этого понес в тиски и подкручивал остальные болты. 4 штуки. Как видите, они окисленные. Так что сразу откручивать их не стоит. Лучше лишний раз обстучать, что болты, что сам корпус, чтобы хоть как-то расшевелить вот эту окись. Потому что если сразу будете откручивать, то по-любому поломается. Если даже немножко он пошел, услышали треск, не продолжайте дальше откручивать, лучше вернитесь на этих пару градусов и зажать, и потом открутить. И вот так, такими манипуляциями зажал, открутил, вы расшевеливаете его, и все-таки он выходит. Ну вот, короче, открутил. Разваливается он, как видите, на 2 половинки. Уплотнение идет только с одной стороны. Резиночкой, вот это колечком. Вот. Остальное просто прислоняется. Главное, вот эту резинку не потерять. Ну, как видите, даже вот здесь заметно, что эти цилиндрики более-менее нормальные. Они нажимаются и вылазят хорошо. А это, видите, как окись какая-то. Почему-то всегда страдают внутренняя сторона. Что на однопоршневых, что, видите, на 4-поршневых. Так, теперь не знаю как, но будем... Не, пыльник целый. Будем пробовать доставать. Хочу попробовать губками захватить цилиндрик и начинать его в тиски зажать и начинать его немножко расшевеливать. Может быть, так поможет. Так, ну само собой пыльник попробую снять, чтобы его лучше захватить. Все, продолжаю. Снял пыльники, они снимаются легко, колечко это снимается и они просто достаются. Посмотрите, вот этот косячный цилиндрик, ему пиздец, мне кажется. Смотрите. Мы будем надеяться, что так как он внутри и тормозная жидкость не дает кислороду окислять цилиндрик, что он в хорошем состоянии. Но будем все равно. Запырскаем, сейчас обстучим, зажмем тиски и все-таки попробуем его расшевелить, чтобы он вылез. Заодно, может быть, достанем и этот. Короче, пробовал расшевелить, не получается. Сегодня уже поздно. Короче, залил уксус 70%. Хорошо разъедает эту всю ржавчину. Короче, залил, оставляю на ночь. Завтра попробуем, посмотрим, что получится. Так, вот суппорт.
Короче, что я хочу сказать, что поршнек достать я не смог. Больше суток закисало, приходил, заливал, чистил, стучал. Короче, никак не вылазит. Сейчас обстучал немножко вглубь его. Поршнек ушел буквально на 3 миллиметра. И приварил вот такую пластинку для того, чтобы как-то достать. И вроде бы немного пошел. Как я это делаю? Зажимаю в тиски пластинку. Вот так. И после этого стучу с внутренней стороны. Тем самым пластинка держит поршнек. А я бью по чугунному суппорту. Здесь равномерно. И потихоньку вроде бы он идет. Сейчас буду продолжать. Во-первых, я же сварка еще наварил, нагрел. Оно немножко металл сыграл. Сейчас буду продолжать стучать. Ну и сниму дальше. Как видите, сварка даже рвется. Уже несколько раз приварил заново. Сейчас сфокусируется. Не хочет. Короче, сварка рвется, цилиндрик вылазит. Мучаюсь я уже где-то часа полтора, чтобы его достать. Не считая суток, что он откисал. Короче, как видите, здесь все коррозия. Короче, она приварилась этой коррозией к самому корпусу. Все пробую дальше выбивать. Ну вот, смотрите, закончил. Вот оно. Здесь он приржавело. Короче, замучился я его доставать. Он вроде пошел, но потом все хуже. Этот-то легко. Я воздухом, компрессором давлянул штуцер, он и выскочил. Думал, что этот быстрее выскочит. Не. Короче, вот так. Помучился, достал. Теперь ремкомплект уже купил, скоро придет. Поменяю резинки. Поставлю 2 новых поршника. Зачищу вот эти полости, чтобы не было никаких заусенцев. Они не столь важны, но главное, чтобы здесь гадости никакой не было. Сейчас покажу поршнек. Короче, рвалось. Ну, поршень же, как вы понимаете, каленый. Привариваю, стукну, отламывается, короче. Смотрите, в каком он состоянии. Поршники эти стоят от в долларах $4,5 и выше, Вот так. Сам тормозной суппорт бэушный 100 точно стоит. Все, меняем ремкомплект и собираем. Пришли запчасти. Вот цилиндрик. Диаметр его 45 миллиметров. Есть 48 и 45. Это 45. Это номер. Выглядит он. Вот старый. А новый. А новый выглядит вот так. Вот видите, какой. А ремкомплект продается целиком. Номер его вот. И в него входит 4 колечка, 4 пыльника, 4 резиночки и вот видите, еще там 2 колечка маленьких, это между суппортами и половинками. Ну и заглушка для прокачки. Вот. $4 стоимость. А это $5 один. Так. Меняем, снимаем резиночку, вычищаем здесь все. Меняем уплотнительное колечко. Все, потом смазываем и вставляем поршнек. Установил уплотнительные резинки, колечки и поршники. Проблем особо не составило. Главное эту кромку почистить хорошо, чтобы поршнек не цеплял. Теперь
ставим пыльники. Старые тоже хорошие, нерваные, но ставим новые. Вот пыльники на месте, стопорное кольца тоже. Теперь очищаем вот эту плоскость. И вот здесь. И собираем его. Вот, смотрите, одну сторону собрал. Все смазал. Тяжки смазывать только надо направляющие и снизу сверху площадки, которые колодки двигаются по суппорту. С левой стороной то же самое. То же самое пришлось снимать суппорт вот таким образом. Буду его доставать, как и тут. Буду стучать, выстукивать. Он вроде начал двигаться. Почистил эту немножко коррозию. Вот так и буду тоже поршнек этот менять. Вот смотрите, второй цилиндрик. Не цилиндрик, а поршенек. Выбил. Вот он. Коррозия. Внутри вот так. Чистим, смазываем, меняем уплотнительное колечко и собираем обратно. Закончил перебирать тормозной суппорт, соединил две половинки, болты смазал графиткой. Так, прокачать, закрутить штуцер, включить зажигание, давление накачает, насос на АБС. После этого кратковременно приоткручиваете штуцер. Как только тормозная жидкость пойдет без воздуха, все закрывайте, смажьте чем-нибудь сверху и резиновый колпачок. Все, на этом видео заканчивается. Кому помогло это видео в работе, лайки, комментарии, подписки. Все, всем пока, удачи!